Всем привет! Сейчас мы снова сравним курорты Грузии и Абхазии. Давайте проголосуем по этому ролику. Кто за Грузию, ставим лайк, кто за Абхазию, дизлайк. Рекомендуем подписаться на канал «Взял и поехал», который снимает очень классные обзоры и влоги. Не забываем и о подписке на наш канал. Пишите в комментариях обо всем, с чем не согласны. Поехали! Вы посмотрели один из наших роликов по сравнению Абхазии и Грузии. Все данные взяты напрямую из поисковиков без каких-либо манипуляций. Можете проверить сами, вбив запрос в поисковую строку. Напомню, кто за Грузию ставит палец вверх, кто за Абхазию палец вниз. Так мы поймем, кто в этом сравнении победил. Подписывайтесь на канал «Взял и поехал» и на наш канал. Жмите на колокольчик, чтобы узнавать о новых роликах сразу после их публикации. Здоровья вам и хорошего настроения!